네. 안녕하세요. 반갑습니다. Здравствуйте, 다이아몬드 рада 마스터 вас видеть. 애터미 사랑을 전하는 김지숙입니다. 인사드리겠습니다. Я бриллиантовый мастер компании Atomi, который передает любовь компании Ким Джи Сук. 저는 일주일 전에 강의를 준비하고 안내하는 걸 전해 들었습니다. Неделю назад я узнала, меня пригласили на сегодняшнюю лекцию, на сегодняшний семинар. 일주일 전부터 하루하루 지나는데 너무나 기다려지는 것이었습니다. За неделю я узнала о семинаре и каждый день его очень ждала. 그 이유는 다 아시겠죠? Я, 여러분을 만나는 설레는 마음 때문이었습니다. я думаю, вы знаете, почему я так ждала этого семинара, так как я очень хотела с вами встретиться. 오늘 또 이렇게 사랑을 나누는 애터미인이 함께 모이니 더 열정적인 시간이 될 것이라고 생각합니다. И я думаю, так как мы с вами собрались здесь все атомианцы, то эта лекция получится еще более увлеченной и полной энтузиазма. 저는 애터미 사업하기 전에 피아노를 가르치는 선생님이었습니다. До встречи с Атоми я была преподавателем по фортепиано. 어릴 때 7살 때부터 피아노를 배우기 시작했습니다. С 7 лет я начала играть на пианино. 7살이면 진짜 어리죠? 그쵸? 7 лет достаточно такой ранний возраст. 우리 한국에서는 7살이란 학교 들어가기 전의 나이입니다. В Корее 7 лет это еще в этом возрасте не идут пока в школу. 음, 그런 어린 나이에 작은 손으로 피아노를 치기 시작했습니다. И в таком раннем возрасте маленькими ручками я начала играть на пианино. 그래서 계속 피아노를 사랑하는 마음으로 그 대학 가서도 음악을 전공하는 사람이 되었습니다. И так продолжалась моя любовь к пианино, и перешла также это и в университет. В университет я тоже выбрала музыку. 그래서 저의 삶 전체가 음악이었습니다. Поэтому вся моя жизнь была музыкой. 그러는 중에 늘 피아노를 가르쳤지만 불안한 마음이 늘 가지고 있었습니다. Но несмотря на то, что всю жизнь я преподавала музыку, также у меня были свои тревоги. 나이가 들면 피아노를 가르치는데, 젊은 선생님보다, 나이 든 선생님은 좀 그렇잖아요. Так как с возрастом смогу ли я преподавать дальше уроки по фортепиано, так как ученики все равно больше любят молодых учителей. 노후에 대한 불안한 마음이었습니다. То есть я тревожилась за свое будущее, за свою старость. 그러던 어느 날 지인으로부터 애터미 정보를 듣게 되었습니다. И в один день от знакомой я услышала об атоме. 음, 소비를 하면 소득이 일어나는 사업이라고요. Она сказала, что это тот бизнес, где доход выходит из потребления. 그 사업이 해외 글로벌 사업이라고 또 전해 들었습니다. Также она сказала, что это глобальный бизнес. 저는 늘 꿈꿔왔던 꿈이 있습니다. У меня всегда была мечта. 해외 여러 나라들을 여행하면서 많은 사람들을 후원하는 것이었습니다. Я хотела побывать в разных странах и помогать там людям. 그 꿈은 막연한 꿈이었고, 이런 꿈이 이루어질 수 있을까 쉽지 않다는 생각이 들었습니다. И на тот момент это было всего лишь мечтой. Я также понимала, что ее очень непросто реализовать. 하지만 애터미 정보를 알아가는 중에 제가 꿈꾸는 일이 애터미 사업임을 알게 되었습니다.
Но познакомившись с Атоми, я поняла, что свою мечту я могу осуществить через Атоми. 그래서 저희 꿈 자랑을 소비자들에게 하며 애터미 사업을 진행하게 됐습니다. И таким образом я начала рассказывать людям о своей мечте и начинать бизнес Атоми. 하지만 그 꿈만으로는 사업이 진행되지 않았습니다. Но только на мечте бизнес не построить. 머리로 생각하고 마음으로 느끼며 Если мы будем мыслить и также чувствовать душой, сердцем, 몸으로 행동으로 하며 사업의 결과를 냈어야 했습니다. и если мы будем действовать, то тогда будет результат. 애터미 사업하기 전까지 음악만 한 저로서는 쉬운 일이 아니었습니다. Так как до Атоми я всю жизнь занималась только музыкой, для меня это было нелегко. 소비자 만드는 것도 그 소비자에게 안부 전화조차 하는 게 너무 저에게는 힘이 든 일이었습니다. Для меня было очень трудно общаться с потребителями, приглашать их, поддерживать общение. 그런 저의 모습을 생각해 볼 때는 너무나 작아 보였습니다. И тогда я была совсем неуверенной. 그때 저는 내가 잘한 것부터 시작해 보자라는 생각을 하게 되었던 거죠. Но я тогда решила, что начну с того, что я делаю хорошо. 그래서 시작하게 된 것이 하루에 매일 카타로그 10장씩 전하기를 시작했습니다. И тогда я начала ежедневно раздавать по 10 каталогов. 그 10장이 또 20장이 되었습니다. Далее эти 10 каталогов превратились в 20. 그런 경험 안에서 사람들을 만나는 게 두려움으로 느껴지지 않고 반갑고 즐거운 마음이 들었습니다. И это помогло мне уже не бояться встречаться с людьми, а радоваться встрече. 그리고 하루 일과를 다 보낸 후 매일 저녁 9시부터 책상에 앉아서 애터미 공부하기 시작했습니다. И также каждый день э, после 9 часов вечера я садилась за стол и начинала изучать Атоми. 저녁부터 시작하는 공부가 쉽지는 않았습니다. А, Обучаться вечером очень непросто. 하지만 그 공부가 그 내용은 회사 속의 제품 성공자의 BOD 내용이었습니다. Но чему я обучалась? Это информация о компании, о продукте. Также слушала видео лидеров. 음. 처음에 들어보니, 생각보다 지루한 느낌도 들고 재미있는 느낌도 들지 않았습니다. Когда только начинала, было непонятно, и вроде бы скучно, и вроде бы непонятно. 그런데 계속 반복하다 보니 더욱더 재미있게 되었습니다. Но я продолжила обучаться, и стало интересно. 그 꾸준함으로 자신감이 생기고 사업 비전의 확신도 더 커져 나갔습니다. И через это постоянство я стала более уверена, и увеличилось мое видение компании. 그 중에서 제가 하루 마지막에 애터미 일기도 썼습니다. И также в конце каждого дня я записывала дневник о Томе. 그 내용은 파트너가 생기며 어떻게 안내해주고 어떻게 나눔을 할까에 생각을 했습니다. И заполняя дневник, я размышляла, когда у меня появится партнер, как я буду ему рассказывать о компании, как я буду его приглашать в бизнес и так далее. 그런 애터미 일기를 써니 벌써 파트너가 생긴 것 같은 느낌이 들었습니다. Когда я начала заполнять такой дневник, я подумала, что вот, уже появился тот партнер. 지금 또 사업을 하는 사장님들이 파트너는 없어서 외롭게 사업하시는 분도 계시죠?
И я думаю, среди сегодня присутствующих также есть лидеры, у которых еще нет партнеров, которые взращивают бизнес пока в одиночку. 애터미 일기를 한번 써보세요. Попробуйте записать дневник о Томе. 첫 번째, 파트너가 생기면 만난 음식을 대접할 것이다. Первое. Когда вы встретитесь с партнером, я угощу чем-нибудь его. Угощу обедом, завтраком. 행복한 일이 있을 때, 슬픈 일이 있을 때 함께 나눌 것이다. Второе. Я буду разделять с ним счастливые и несчастливые моменты. 또는 서프라이즈 선물을 해드릴 것이다. Третье. Я буду также дарить ему какие-то, делать сюрпризы, подарки. 그런 여러 가지 생각을 일기에 써내려가니 너무나 행복한 마음이 들었고, 즐거운 마음이 들어서 사업이 더 진행이 되었습니다. Когда я начала заполнять таким образом дневник о Томе, мне на душе стало спокойнее, теплее, и я еще с большим энтузиазмом, с большим удовольствием начала продолжать бизнес. 지금은 더욱 글로벌 사업에 관심을 가지게 되었습니다. Сейчас я еще более интересуюсь глобальным бизнесом. 그래서 지금처럼 글로벌 줌에서 기한 초대받아 강의하게 되었네요. И поэтому также сегодня получила приглашение и перед вами стою на глобальном семинаре. 그 감사한 마음으로 제가 준비한 제품 강의 시작해 보도록 하겠습니다. И в благодарность за приглашение я сегодня расскажу о продукте. 잠시만요. 잠, Минуточку, настрою экран. 잠시만요. 공유를 호스트 남겨주셔야 되는데. 이주연 본부장님이 호스트를. 공유를 하고 이제 열리죠. 네. 화면 나왔습니까? 안녕. 아직 네, 나왔어요. 맞죠? 네, 이제 됐습니다. 제가 오늘 첫 번째 강의 드릴 제품은 스피루리나입니다. 스피루리나는 태초부터 가장 오래된 해조류 중에 하나거든요. 어, 근데 이 강의 앞서 왜 건강기능식품을 먹어야 되는 거에 대해서 잠시 설명해 드리도록 하겠습니다. Сегодня я расскажу о таком продукте, как спирулина. Но прежде чем начать, я хочу для начала рассказать, для чего же нужно все-таки принимать БАДы. 요즘처럼 먹는 것이 넘쳐나는 시대에 대부분의 사람들이 영양 불균형이 일어납니다. И сейчас, когда есть большой выбор разной еды, но у людей сейчас не достает разных витаминов и минералов. 우리가 살기 위해서는 최대 5가지 영양소가 기본으로 먹어줘야 합니다. В нашей жизни мы должны принимать 5 компонентов, которые нам помогают поддерживать наше состояние. 탄수화물, 지방, 단백질을 지나치게 많이 먹는데요. 비타민이랑 미네랄 섭취는 부족합니다. Мы много принимаем углеводов, жиров, но очень мало получаем витаминов и минералов. 그래서 최근에는 건강기능식품을 드시는 분들이 많아졌어요. Поэтому в последнее время увеличилось количество людей, которые начали принимать БАДы. 그 중에서 이렇게 여러 가지 제품 중에 있는데 첫 번째 18종의 아미노산, 13종의 미네랄, 12종의 비타민, 5종의 항산화 성분, 15종의 지방산이란 다양한 풍부한 영양소가 가지고 있습니다.
И что мы здесь имеем? 18 видов аминокислот, 13 видов минералов, 12 видов витаминов, 5 видов антиоксидантных компонентов и 15 видов жирных кислот. 소화 흡수율이 90% 이상으로 매우 뛰어나요. 스피루니나가. Спирулина очень хорошо переваривается в нашем желудке на 99 и более процентов. 그래서 저는 소비자 고객 중에 60 넘은 어르신들, 70 넘은 어르신들한테 스피루니나를 많이 권해드립니다. Поэтому я очень часто рекомендую спирулину для более взрослых поколений, 70 и более лет. Здравствуйте. 고기 같은 동물성 단백질은 소화를 잘 못하게 되잖아요. Так как с возрастом труднее переваривать ам, животный белок. 먹은 만큼 흡수력도 좀 떨어집니다. 고기 종류는. И также тяжелее мясо усваивается. 그래서 스피루린이라는 완전 식품으로서 흡수력도 90% 돼서 많이 권해드리기도 합니다. Поэтому очень рекомендую спирулину, также для более а, взрослых людей, так как она очень хорошо впитывается. 예. 그리고 스피루리나에는 피코시안이라는 풍부한 항산화 물질을 가지고 있는데요. 스피루리나만 있는 항산화 물질입니다. 피코시아닌. И также в спирулине имеется такой ингредиент, как фикоцианин. Он является антиоксидантом. 그리고 피부 탄력과 주름 개선에도 도와줍니다. Он также очень хорошо помогает для упругости кожи. 그리고 혈관 건강에도 아주 좋아요. Он 어떤 건강에? 혈관. 네네. И также очень хорош для здоровья суставов. 어, 청령 지역에서 하와이 코나라는 이런 지역에서 우리가 원료를 사용합니다. Мы используем материалы для спирулины с острова Гавайи. 요 사진이 잘 보이시나요? Хорошо 푸른 ли 색깔? видите фотографию вот здесь зеленым цветом? 예, 여기는 지역이 하와이 코나라는 지역인데요. Это называется Гавайи Кона. 음, 여기에는 1년 내내 강한 햇빛을 받을 수 있는 지역입니다. Это то место, которое в течение всего года получает активные солнечные лучи. 예전에 제가 아는 지인이 하와이 코나에 여행을 갔는 사진을 하나 보내주신 적이 있으세요. Как-то моя знакомая летала на Гавайи и отправила мне оттуда фотографию. 이렇게 바다 사진을 찍었는데 물고기가 다 보였습니다. Она сфотографировала море, но в море были видны рыбы, настолько было прозрачно. 그만큼 깨끗한 바다라는 거거든요. То есть настолько море также было чистым. 예, 그렇게 좀 오염되지 않은 하와이 코나에 스피루니라가 성장하기 최적의 제일 좋은 지역으로 거기서 우수한 품질이 우리는 채취하고 있습니다. И так как Гавайи, Кона является самым оптимальным, самым хорошим местом, который круглый год получает солнечные лучи, также это является экологически чистым местом, и мы оттуда получаем наше сырье для спирулины. 이렇게 깨끗해서 혹시 스피루니라도 마사지 해보신 분 계신가요? Кто-то из вас пробовал ли массаж из спирулины? 우리 애터미에 많이 사용하는 피로포 마스크팩 있으시죠? 바르면서 띠내는 거. В Атоме у нас есть знаменитая маска, Peel Off Mask, которую мы наносим и потом убираем. 예, 여기 스피루니란데 요 캡슐 보이시죠? 지금 화면에. Вы видите сейчас спирулину, 예, я держу в руках. 이 캡슐을 풀어서 피로포 마스크팩에 같이 섞어서 팩을 하면 정말 정말 피부결이 좋아진답니다.
И также можно в маску добавлять одну капсулу спирулины, и тогда кожа будет еще лучше, еще более улучшаться. 다른 회사는 이런 스피루리나가 캡슐로 돼 있지 않아요. В других компаниях спирулина не выходит в таких капсулах. 어, 동그란 딱딱한 환 있잖아요. 딱딱한 거. 알약. Мгм. 네. 예, 그렇게 돼 있어요. Обычно у других компаний спирулину выпускают в виде таблетки. 그렇게 딱딱한 알약에는 규소라는 방부제가 들어있어요. И в таких таблетках также еще содержится консервант, который называется кремний. 그 방부제는 그렇게 몸에 좋지는 않잖아요. А консервант, он не полезен для нашего организма. 그래서 저는 이렇게 캡슐로 돼 있는 스피루니라가 너무 마음에 듭니다. Поэтому я очень люблю нашу спирулину, так как она еще выходит в капсуле. 그리고 애터미는 해수 냉각 건조 기술로 영양 성분 손실을 최소한 낮췄습니다. И также компания Atomi, ам, благодаря системе, благодаря технике сушки с охлаждением морской водой, также это минимализирует потерю полезных веществ. 음, 스피루니나가 항산화 역할을 하는데요. 그 항산화 역할이 열과 산소에 민감하기 때문입니다. И так как спирулина является антиоксидантным веществом, антиоксидант, он разрушается под кислородом. 우리 몸에는 모든 염증이 다 있어요. У нас у каждого в организме, в теле есть воспаление. 그 염증의 원인이 질병으로 초래합니다. И это воспаление вызывает болезнь. 그러면 근본적으로 우리 몸에 염증을 만들지 않게 만들어야 되겠죠. И, соответственно, нам нужно сделать так, чтобы в нашем организме не проявлялись воспаления. 그래서 우리 몸의 염증을 없애주는 역할을 해주는 게 스피루린입니다. 그 이름이 항산화고. И именно спирулина, она помогает избавиться от воспалений, так как является антиоксидантом. 제가 이런 얘기 들으니 다들 스피루린 한 알 드시고 싶죠? Так как я сегодня так подробно затрагиваю тему спирулину, вам, наверное, тоже сейчас захотелось ее попробовать или начать пить. 예. 그렇게 여기 식물성 캡슐, 좀 전에 얘기했듯이 요 캡슐이 식물성 캡슐이에요. И также, как я говорила до этого, капсула спирулины, она является растительного происхождения. 그래서 목 넘길 때도 냄새 걱정 없어요. Поэтому, когда мы ее глотаем, нет какого-то неприятного запаха. 이름이 우리는 스피루리나 100%라고 나와 있잖아요. Название нашей спирулины — это спирулина 100%. 음, 오로지 스피루리나만 들어있다는 얘기입니다. Это означает, что содержится только спирулина. 그러면 어떤 분들한테 권해드릴까? И каким людям особенно рекомендуется попробовать спирулину? 첫 번째, 항산화 건강에 도움을 받고자 하시는 분. Первое — это люди, которые хотят поддержать свой организм с помощью антиоксидантов. 두 번째, 불규칙한 식생활로 고른 영양을 원하시는 분. И также второй тип людей — это у которых прием пищи не сбалансированный, не постоянный и нужны питательные вещества. 세 번째로, 평소 건강 유지를 원하시는 분. Третий тип — это для людей, которые хотят поддерживать здоровье организма. 네 번째, 엽록소 등 식물성 야채를 섭취하고 싶은 분. И также четвертый тип людей — это люди, которые хотят принимать хлорофилл
и также соответствующие ингредиенты. 예, 스피루린이라는 단순히 건강식품이 아닙니다. Спирулина– это не просто БАД. 우리 몸의 기초 영양을 탄탄하게 챙겨주는 건강기능식품입니다. Это тот БАД, который помогает укрепить нашу базу, наш фундамент. 특히 에티미스퓨린이라는 하와이의 햇살을 그대로 담아 신선함과 효능을 모두 가지고 있습니다. И также наша спирулина, она произрастает на Гавайи, поэтому включает в себя чистоту, свежесть и также эффективность. 여러분의 건강한 피부와 활기찬 에너지를 위해 오늘부터 한 캡슐씩 시작해 보세요. Попробуйте также пить спирулину для поддержания вашего здоровья и улучшения кожи. 다음으로 두 번째로 강의 드릴 제품은 주방세제입니다. И второй продукт, о котором я хочу рассказать, это средство для мытья посуды. 우리는 하루에도 몇 번씩 주방에 서게 됩니다. Мы по несколько раз заходим на кухню, по несколько раз в день. 아침 식사 후, 간식 준비 후, 점심 저녁 식사 후 가족이 있는 집이라면 설거지를 끝내낼 일이 없어요. Если вы дома, если семья дома, вам нужно приготовить завтрак, ужин, обед, перекусы, то мы постоянно на кухне, постоянно моем посуду. 혼자 사는 1인 가구라도 마찬가지입니다. И точно так же, если вы живете один. 그런데 우리는 주방 세제를 얼마나 신중하게 고민하면서 선택을 할까요? Но насколько мы серьезно подходим к выбору средств для мытья посуды? 가격이나 양이 많은 걸 고른다고 바쁘지 않았습니까? Не выбирали ли вы до этого средство, которое будет побольше и подешевле? 단순하게 거품만 많이 나는 것만 선택하셨습니까? Довольствовались ли вы продуктом, который просто хорошо пенится? 꼼꼼하게 주방 세제는 선택해야 합니다. Средства для мытья посуды также нужно выбирать очень тщательно. 그 이유는 그릇 맛있는 제품이 아니기 때문입니다. А, 네? 다시 한번. 그릇만 닦는 제품이 아니기 때문입니다. Так как это тот продукт, которым мы моем наши тарелки, 음. посуду. 네, 주방 세제는 우리 입에 닿는 식기만 씻는 게 아니라 과일도 채소도 세척되는 제품입니다. И также средством для мытья посуды мы моем и фрукты, овощи, которые едим. 단순한 세정제가 아니라 매일의 식탁을 준비하는 신뢰를 더해주는 제품이기 때문입니다. То есть это не просто продукт, а это тот продукт, с которым мы сталкиваемся постоянно и которому доверяем наш стол. 음, 먼저 기름때에 대해서 이야기하겠습니다. И сначала расскажу о жире. 음, 겉으로는 닦인 것 같았는데 조금 미세한 기름때가 남아 있어요. Например, если мы протерли посуду, но нам кажется, что вот какой-то жир, какое-то масло осталось. 우리가 1년 동안 작은 유리잔 3잔의 양을, 주방세제 양을 우리가 먹고 있어요. И также говорят, что ежегодно мы пьем, принимаем 3 стакана средства для мытья посуды. 그릇을 씻는다고 하지만 100% 씻겨 나가지는 않는 거죠, 주방세제가. То есть это означает, что средства для мытья посуды, нам кажется, что они полностью смываются с посуды, но это не так, они остаются. 우리 에테미 주방세제는 거품도 많이 나고 빨리 나고 또 세척력도 우수합니다.
В нашем же средстве для мытья посуды от Atomi также очень оно хорошо пенится, очень хорошо очищает и также очень хорошо смывается. 그 이유가 무엇일까요? Как думаете, какая в этом причина? 고농축으로 돼 있는 주방세제이고 식물 유래 계면 활성제이기 때문입니다. Потому что это концентрированное средство с растительными поверхностно-активными веществами. 다른 회사들은 석유 찌꺼기로 만든 계면 활성제인데 저희 애터미는 코코넛 옥수수 사탕수수에서 추출한 세정 성분을 바탕으로 합니다. А другие компании, они создают такое средство обычными остатками, но не компания Atomi. И здесь используется кокос и другие ингредиенты. 그리고 애터미 주방 세제 1g으로 이렇게 7g이 되는 돼지기름을 다 씻어낼 수 있을 만큼 세정력이 뛰어납니다. И также на экране мы можем увидеть, насколько хорошо очищает средство от Atomi. 1 граммом средства мы можем почистить 7 грамм жи- м- жира, свиного жира. 그리고 그릇도 씻을 수 있고 야채도 씻고 과일도 씻을 수 있는 일종 세척제입니다. И также это то средство, которым мы можем мыть не только посуду, но и фрукты и овощи. То есть это средство первой категории. 여기 그림 보이시죠? 여기 과일, 열매. Да. Видите 이것은 фотографию, да? 칼라만시입니다. Это каламанси. 이 칼라맛시는 레몬보다 30배 이상 비타민 C가 함유돼서 고보습 성분입니다. Это средство, в котором в 30 раз больше витамина С, чем в лимоне, и оно также очень хорошо увлажняет. 제가 아는 소비자님이 음식 가게를 하는 분이 계십니다. У меня есть знакомый, который держит свое кафе. 바쁠 때는 고무장갑 끼면서 설거지를 못해요. Когда они заняты, она не может, она не успевает надевать перчатки для мытья посуды и в них мыть. 그런다고 또 핸드크림 바를 수도 없어요. 음식을 만들기 때문에. И так как она готовит на кухне, она не может наносить крем для рук. 그래서 늘 건조합니다. Поэтому руки ее постоянно сухие. 손등도 건조하지만 손톱도 늘 물기가 있습니다. И руки 물. всегда сухие, и также ногти постоянно в воде. 그래서 손톱 끝이 잘 갈라집니다. Поэтому ногти становятся очень мягкими, очень чувствительными. 그런데 우리 애텀이 주방 세제를 쓰고 그런 보드라운 보호보습으로 계속 유지하고 계십니다. Но благодаря тому, что она начала использовать моющее средство от Atomi, и благодаря ингредиенту каламанси, руки стали более увлажненными. 애텀이 제품 진짜 대단하죠. Действительно, продукция Atomi очень качественная, да? 애터미 주방 세제는 까다롭기로 유명한 더마테스트의 피부 무자극 인증 최고 등급까지 받았습니다. И также моющее средство от Atomi получило сертификацию немецкого дерматеста. 매일 반복되는 설거지는 보다 편안하게 만들고 싶다면 선택의 기준을 분명하게 하시면 됩니다. И я вам желаю, чтобы вы тщательно выбирали моющее средство, которое вы используете на ежедневной основе. 애터미 주방 세제는 깨끗함과 안심을 함께 만족합니다. Средство от Atomi, оно
очень хорошо очищает, и также очень хорошо удовлетворяет потребности потребителя. 매일의 설거지 시간을 보다 가볍게 만들어주는 기준, 설거지의 기준 새롭게 경험해 보세요. И я вам желаю, чтобы этот опыт, он стал для вас уже более приятным. То, что нам нужно делать каждый день, мытье посуды, чтобы приносило вам удовольствие. 마지막으로 강의 드릴 제품은 치약입니다. И последнее, о чем я хочу рассказать, это о зубной пасте. 다들 애트미 치약 다 써보셨죠? Я думаю, каждый из вас попробовал зубную пасту от Atomi. 오늘 제가 얘기해드리면 모두 다 안 쓰신 분 한 분도 다 쓰실 것입니다. И я думаю, после моего сегодняшнего, после моей лекции, каждый из вас, кто еще не пробовал, захочет попробовать пасту. 우리가 음식을 먹으면 식도, 위, 장, 간 과정으로 지나갑니다. Когда мы едим, пища поступает сначала в пищевод, далее в желудок, в кишечник и в печень. 하지만 입속에는 피부로 흡수돼서 심장으로 바로 갑니다. Но зубная паста, она также впитывается в полости рта и попадает сразу в сердце. 그래서 좋지 않은 치약을 쓰면 심장이 무리가 갑니다. Поэтому, если использовать некачественную, плохую зубную пасту, тогда идет перенапряжение на сердце. 그래서 치약을 고르실 때 원료를 꼼꼼하게 따져봐야 하는 것입니다. Именно поэтому, когда мы выбираем зубную пасту, нужно тщательно смотреть на ингредиенты. 장뿐만 아니라 우리 몸 곳곳에 미생물들이 많아요. В нашем организме очень много разных микроорганизмов. 특히 입속에 너무 많아요. Также их очень много и во рту. 어, 아침에 일어나면 첫 번째 하시는 일이 무엇입니까? Когда вы утром просыпаетесь, что вы делаете в первую очередь? 꼭 해야 하는 일이 아침에 일어나면 이를 먼저 첫 번째 닦아야 한다고 하더라고요. И первое, что нам обязательно нужно сделать, как мы проснулись, это почистить зубы. 그만큼 입안의 세균이 우리 건강을 해칩니다. То есть настолько бактерии в полости, в нашей полости рта, они вредят нам. 충치균 또는 잇몸의 질환을 일으키는 균들이 많아요. Очень много бактерий в полости рта, которые также вызывают разные болезни. 그런 세균을 우리 천연 항생 물질인 프로폴리스 추출물이 없애줍니다. И такие виды микробов, которых много в нашей полости рта, их здесь нам помогает паста от Атоми природного происхождения. 혀 및, 입 안에 모든 점막이, 이게 피부가 즉각적으로 심장까지 전달되기 때문에 천연 항생 물질인 프로폴리스 추출물은 해롭지가 않습니다. И так как наш организм, он полностью связан, и через наш рот также ингредиенты попадают напрямую в сердце, но прополис, так как это природный компонент, он нам не вредит. 그 브라질 국가 차원의 엄격한 품질 관리로 우수한 품질로 되어 있습니다. 이 그린 프리폴리스는. И бразильский зеленый прополис, он также является лучшим продуктом лучшего качества на государственном уровне. 그런 과정에서 에트미 치약은 의약 외품 수출 1위이고 그만큼 품질에 인정받았다는 것입니다. И именно поэтому зубная паста Атоми, она настолько любима всеми в разных странах. 그 에트미 치약 플러스 안에는 어, 프로폴리스 추출물도 있지만은 여러 가지
천연 유래 성분들이 있습니다. И также в зубной пасте содержится, конечно, и прополис, но также и другие природные ингредиенты. 녹차 추출물에 입냄새를 제거해 주고요. А, экстракт зеленого чая убирает неприятный запах изо рта. 자일리톨은 충치 예방을 도와주고요. И также ксилит, он предотвращает кариес. 몰약은, 어, 구강의 환경을 좋게 해줍니다. И также мира, она улучшает полость рта. 이 몰약은 뱀에 물렸을 때의 증상을 완화해주는 그런 역할을 하는 약과 같은 재료입니다. И мира– это ингредиент как лекарство, которое помогает при укусе змеи. 메스틱은 구강을 청결하게 해주고 이를 하얗게 만드는 역할을 합니다. И также мастика или мастиковая смола, она осветляет зубы и также очищает полость рта. 그리고 치아에는 세균들에 의해서 덩어리로 막을 형성하는데요. 그게 프라그라고 하는데 그 프라그를 없애주는 역할을 합니다. И также зубная паста помогает очистить от зубного налета. 잇몸 염증을 일으키는 치석을 예방해줍니다. И также он способствует профилактике зубного камня. 그리고 입안에 있는 충치를 없애줍니다. И также способствует избавлению от кариеса. 여기 이렇게 실험 결과도 있습니다. 이렇게. Здесь внизу показаны результаты исследований. 그리고 마지막으로 음식물로 의해서 냄새 나는 걸 없애줍니다. И также избавляет от запаха после еды. 음, 저희 신랑 같은 경우에 이를 닦으면 피 섞이는 거품을 뱉어냅니다. Например, мой супруг, когда чистил зубы, у него всегда кровоточили десна. 그 원인은 잇몸의 염증 때문입니다. И это из-за того, что у него были воспаления. 근데 저희 애터미 치약으로 사용해서 그런 거품을 내지 않고 하얀 거품을 뱉어냅니다. Но после того, как начал он использовать зубную пасту от Атоми, кровь, десна больше не кровоточили, и пены выходила только белая. 저희 어떤 고객님은 20년 넘게 담배를 피신 분이 계십니다. А у меня есть такой потребитель, который уже более 20 лет курит. 그래서 누구를 만나면 항상 껌을 씹던지 사탕을 입에 넣어서 얘기를 나눈다고 하네요. И он поделился, что когда с кем-то встречается, разговаривает, то всегда жует жвачку или берет конфету. 그런데 저희 치약으로 이를 닦고 나서는 그런 냄새가 싹 없어졌습니다. Но он сказал, после того, как начал использовать зубную пасту от Атоми, неприятный запах ушел. 음, 이렇게 치약은 어떤 계면 활성제를 사용하는지가 아주 중요합니다. И именно поэтому очень важно, какие ингредиенты используются в зубной пасте. 구강에 자극이 거의 없고 세포 마비가 없어서 이를 닦은 후 바로 과일 먹어도 과일 맛을 느낄 수 있습니다. Так как во рту нет раздражения полости рта после чистки зубов, мы можем сразу поесть фрукты. 음, 고급 치약과 아닌 치약은 어떤 차이가 있는지 아신가요? И знаете, какая разница с другими пастами? 사과를 먹고 이를 닦으면 맛을 느끼는 거랑 느끼지 않는 거의 차이점이라고 합니다. То есть разница в том, что когда мы почистим зубы, после этого съедим яблоко, почувствуем мы вкус яблока или нет. 이것은 개변 활성제의 차이점 때문입니다. И это все благодаря разнице в поверхностно-активных веществах.
저희 애터미 치약을 닦고 나서 사과를 드시든 귤을 드시면 맛을 다 느낄 수 있어요. После использования нашей зубной пасты от Atomi, после чистки зубов мы можем поесть 순한, яблоко, 음, мандарин, и мы будем чувствовать этот вкус. 순한 천연 원료로 안전성 있는 애터미 치약이기 때문입니다. Потому что эта зубная паста является, то есть она сделана из мягких натуральных ингредиентов. 꿀벌이 준 선물 프로폴리스로 인명 건강까지 챙기는 여러분이 되었으면 좋겠습니다. Я желаю вам, чтобы вы с помощью зубной пасты от Atomi и с Atomi прополисом, прополис подарок, который мы получили от пчел, чтобы ваша полость рта всегда оставалась здоровой. 음, 이렇게 애터미의 다양한 제품 중에 세 가지를 안내해 드렸는데 도움이 좀 되셨습니까? Сегодня я вам рассказала о 3 продуктах. Скажите, полезна ли была для вас сегодняшняя лекция? 이러한 애터미 제품은 한국 원자력과 한국 콜마가 합쳐서 콜마 베네치라는 회사가 생겼는데요. 그런 회사는 특별한 기술을 가지고 있습니다. И компания Atomi, Корейский институт атомной энергетики и BNH, они соединились и создали свою такую точку исследований. 제품에 대한 확신은 그 사업의 확신이라고 저는 생각합니다. И я думаю, что уверенность в продукте– это и есть уверенность в бизнесе. 검증된 제품과 정직한 성분이 소비자를 만날 때 자신감이 더해질 거라고 느껴집니다. И я также ощущаю, как проверенная, подтвержденная продукция, честная продукция добавляет нам уверенности, когда мы встречаемся с потребителями. 애터미 사업은 매우 단순합니다. Бизнес Atomi очень легкий. 내가 제품을 사용해보고 그 제품은 경험을 주변 사람에게 알리는 겁니다. Я пробую продукцию Atomi и делюсь своими ощущениями с окружающими людьми. 그래서 본인들에게 수당이 발생되는 거예요. Таким образом, у вас получается выплата. 그래서 내가 광고 모델 역할을 대신하는 것입니다. То есть я становлюсь моделью. 만약 제품이 비싸다고 생각하거나 나도 마음에 들지 않으면 다른 사람에게 좋다고 말하기가 어렵겠죠. Если вдруг это плохой продукт или он мне не понравился, тогда, конечно, нам о нем рассказать другим будет сложно. 내가 직접 애터미 제품을 사용해 봤더니 가격이나 품질이 다른 유통사업보다 유리하다고 판단하면 비즈니스로 가는 겁니다. И если, попробовав продукцию от Atomi, она вам понравилась, вы изучили, вы сравнили с другими компаниями и увидели а, более привлекательную систему, то вы начинаете бизнес. 써보고 나서 정말 좋은 제품이라면 그 느낌 그대로 주변에게 전달하며 입소문을 내는 것입니다. И если вы использовали продукцию, она вам понравилась, то именно эти ощущения вы просто передаете другим людям. 이것이 애터미 사업의 본질이자 전부입니다. И это все, из чего состоит бизнес Atomi. 애터미 사업을 하기 위해 필요 없는 제품을 구매하는 것이 아닙니다. В бизнесе Atomi нам не нужно покупать ненужные продукты только для того, чтобы взращивать бизнес. 내가 마트에서 구매했던 제품을 애터미 쇼핑몰로 마트 체인지만 하면 됩니다. Вам достаточно продукты, которые вы покупали раньше в обычных магазинах, теперь покупать в магазине Atomi. 애터미 사업은 유통사업입니다. Бизнес Atomi– это дистрибьюционный бизнес. 유통사업을 하기 위해 가장 중요한 것은 제품의 품질과 가격의 경쟁력입니다. И для того, чтобы такой дистрибьюционный бизнес возрастал, процветал, должно быть качественный продукт и оптимальная цена.
그렇기 때문에 애터미 사업의 출발은 애터미 제품들을 직접 애용하며 품질과 가격에 대해 경험하고 제품에 대한 확신을 갖는 것입니다. Поэтому первый шаг навстречу бизнеса Atomi– это попробовать продукцию самостоятельно, убедиться в ее качестве и стоимости. 여러분이 직접 제품을 체험하며 자신만의 경험 얘기들을 많아지며 보다 많은 소비자를 만들 수 있습니다. И когда вы попробуете самостоятельно продукцию, у вас будет личный опыт, то соответственно, тем больше продукции вы используете, тем большим количеством потребителей вы сможете рассказать. 주변 사람들은 여러분의 변화를 확인한 후 그 제품에 대하여 관심을 갖기 시작하며 이것이 제품 사용으로 연결됩니다. Люди, которые вас окружают, они смотрят сначала на ваш результат. Если они его видят, тогда они начинают интересоваться, и потом это переходит в использование. 그 자산으로 여러분의 소비자들을 넓혀가면서 부족에서 사업자를 보다 쉽게 만날 수 있습니다. И таким образом вы можете взращивать вашу структуру и увеличивать ее. 나만의 소비 플랫폼을 구축하고 글로벌까지 확장해 나갈 수 있는 애트미 사업은 이렇게 제품 애용하는 것부터 출발입니다. Таким образом, платформенный глобальный бизнес Atomi начинается с личного использования продукции. 오늘 제가 소개해드린 애트미의 절대 품질, 절대 가격은 현장에서 뛰시는 사장님들을 지켜주는 가장 강력한 도구입니다. И я думаю, что для бизнес-партнеров, для лидеров Atomi самым сильным инструментом является абсолютная цена и абсолютное качество Atomi. 오늘 강의가 여러분의 확신을 한층 더 높여주셨을 것을 바랍니다. Я желаю вам, чтобы через эту лекцию вы узнали еще больше. 그 확신과 소비자를 향한 진정성으로 당당하게 소비자들과 소통하시고 큰 성과와 그 이루기를 응원합니다. И желаю вам с этим сильным продуктом, с этим сильным инструментом уверенно идти вперед и добиваться успехов. 이상으로 저희 강의를 마치도록 하겠습니다. 감사합니다. На сегодня я закончу свою лекцию. Всем спасибо за внимание. 감사합니다. 네. Да, 수고하셨습니다. спасибо большое за Спасибо сегодняшнюю большое. лекцию. 아유, Всем 감사합니다. спасибо. 감사합니다. Так, спасибо большое, огромное. Видела, что некоторые задавали вопросы. Так, добрый вечер. Помогают ли витамины Атоми от vitiligo? Не знаю, этот вопрос можно ли задать? Любовь, можете, да, Да. спросить некоторые вопросы, которые здесь задали? 3 было, да, по-моему? 3 вопроса. Мгм. Сейчас я их найду среди комментариев. Да, комментариев очень много, поэтому 음, искать немного. 팀장님, 여기 질문이 있는데요. 아, 그 애터미 건강기능식품은 어, 백반증일 때 도움이 되는지, 네? 몇 번? 백반증, 몇 번쯤 무슨 백박, 잠시만요. 백반증. Поделюсь своим опытом, если можно. 저희 경험이 있어가지고 제가 말씀해 드려도 될까요? 제가 이런 경험이 있었어요. У меня был такой опыт с vitiligo, а, когда вот на лице появляются белые пятна или, возможно, на теле появляются белые пятна. От этого очень-очень даже хорошо помогает хемохим и нони, если их принимать вместе. Это вообще
вообще доза хорошая, большая, конечно же, но моментально эффект есть. Я это пробовала на себе, так как у меня были белые пятна, появились около рта. Это было ужасно. На это даже я смотреть не могла. Но после того, как я начала принимать химохим и нони, совмещать их как-то, да, вот поочередно, то постепенно, да, через недели 2-3 уже постепенно эти вот белые пятна выводились уже постепенно, вообще исчезали. И еще я делала так. Я втирала, да, в эти белые пятна химохим, немного щиплила, но постепенно я сама увидела результат. Поэтому, если кто еще не пробовал так, то я советую, так как это было на моем личном опыте. Здесь Да. также пишут в комментариях, что vitiligo нужно пропить химохим курс, также пробиотик и витамин С. Были результаты. Пробуйте, пользуйтесь. У всех организм индивидуальный. М, Еще там есть вопрос, спирулина применяется ли при атопическом дерматите? Есть ли опыт у кого-нибудь? Можем спросить. 음, 팀장님, 그리고 만약에 아토피일 때 스피룰리나 먹어도 되는지. 제가 대답해야 되는 건가요? 네. 아, 그렇구나. 예, 아토피는 면역력이 낮아서 일어나는 일이라서 엄청 좋다고 생각합니다. 항산화 음, 물질이라서. 음. 네. А, бриллиантовый мастер отвечает на вопрос, спирулина применяется ли при атопическом дерматите, есть ли опыт или противопоказано. Так как атопический дерматит, он происходит от пониженного иммунитета, а спирулина является антиоксидантом, поэтому спирулина при атопическом дерматите очень будет даже полезна. Есть ли какие-то еще вопросы? Вопросов. Так. Там еще написано, есть ли в атоме тмин. Если честно, я не видела тмина. Камин. Тмин, да. Я не встречала тмин в атоме. Черный тмин, да, думаю, это имеется в виду. Пряность, видимо. Это тмин, который тмин. Наверное, тмин, Следовательно, который, да, пациентов не пряности. было у вас в практике. Так, это какой был вопрос? Сейчас я найду ваш первый вопрос. 아, 혹시 아토피는 소비자들이 있었는지, 아토피. 그, 네, 음, 아토피고 스피룰리나를 먹은 소비자들이 있었는지 여쭤보네요. 음, 그래요? 특별하게 완화돼서 그런 결과는 특별하게 있진 않은데, 왜냐면 이 스피루리나로만 먹어서 아토피가 없어지지는 않아요. 아토피는. 네. 그쵸. 예, 그래서 그걸 도와주는 역할을 하는데, 이걸 먹고 딱 없어지는 이제 소비자는 없다고 생각을 하죠. 여러 네. 가지 다양한 걸 사용하니까, 네, 아토피는. 네. 네. Смотрите, по атомическому дерматиту, так как атомик не является лекарством, и при атопическом дерматите не употребляется только атоми, а в совокупности с другими витаминами, лекарствами и так далее, поэтому таких пациентов нет, которые вот просто пропили спирулину и все, вылечились от атопического дерматита, так как всегда это все принимается вместе, 그리고 дополнительно. 항산화 역할을 하는 게 스피루리나만 먹는 것보다 스피루리나와 비타민 C랑 그다음 유산균 세 개를 같이 먹으면 더 효과가 나요. И также для
антиоксидантного эффекта важно не просто принимать спирулину, но спирулину вместе с витамином С и пробиотиками, чтобы антиоксидантный эффект был еще лучше. 아토피 있는 분들은 식품도 식품이고 치료제도 같이 겸하면서 건강기능식품이 같이 첨가하면 더 결과가 좋더라고요. И также результат, конечно, обязательно посещение врача, да, прописать лекарства и к дополнению к этому поддерживать организм БАДами. 유산균은 예를 들어 깨끗한 그릇을 만들어주는 역할을 해요. 유산균이 우리 장 네. 환경을. 네. Например, пробиотики, они, если представить наш желудок как чашку, то пробиотики, они очищают, чистят эту чашу. 저희도 깨끗한 그릇에 음식을 담으면 먹을 수 있고 지저분하잖아. 그릇이 들어오면. 그런 건 역할을 하는 게 유산균이고, 비타민 C는 항산화 역할, 똑같이 스피루니라와 같이 겸해서 더 효과를 봅니다. 그렇게 먹어보시면 좋을 것 같아요. Да. И так как мы не можем есть из грязной а, тарелки, то, соответственно, мы очищаем нашу чашу с помощью пробиотика и также добавляем антиоксидантный эффект с помощью витамина С и и спирулины. Здесь у нас еще комментарий от Стармастера Ли Джуйон по поводу атопического дерматита. Для улучшения пить химохим плюс спирулину плюс пробиотик плюс витамины. Конечно, у каждого результат индивидуальный, но в течение 6 месяцев постоянного приема люди видят результат. 네, 질문이 더 없는 것 같아요. Да, думаю, что на сегодня достаточно информации. И время тоже подошло к концу, выделенное время, поэтому благодарна всем, кто каждую неделю присутствует, кто только присоединился. Спасибо огромное за то, что нашли время и зашли на наш Zoom-семинар. С уважением заканчиваем этот наш Zoom-семинар и встретимся ровно через неделю в 8 часов по странам СНГ и в 12 часов по времени в Корее. Всем до свидания. Всем пока-пока. До свидания. 네, 감사합니다, свидания. 팀장. Пока-пока. 감사합니다. 감사합니다.